Расскажите, можно ли в печи или камине жарить шашлык? По большому счету, раз в печи мы сжигаем дрова, у нас образуются угли в конце процесса горения, то можно и в камине или в достаточно большой печи, в том числе приготовить, например, на решетке гриль мясо или даже шашлык. Конечно, для основного приготовления такие печи камины использовать все-таки очень не рекомендуется. Это и жировые отложения, и запахи, и так далее. Все-таки это вещи, которые применяются в домах. Но в крайнем случае, когда все закончилось, нет электричества, нет газовой плиты, и внутри камина есть угли, то в принципе пожарить мясо на специализированной решетке гриль или шашлык несколько раз не возбраняется. С вами был торговый дом Прометей. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.